Так, собрал я все, почистил, собрал на место кулер. Собраться он довольно легко. Единственное, что, ну, видно, ранее уже отломали здесь боковые эти скобки такие, фиксирующие эту заднюю крышку. Вот. И пришлось просто-напросто взять резиночку, обмотать, чтобы она не соскакивала. Ну, так как она, крышка это является упором этой платы, на которой стоит весь этот механизм с кулером. Вот. Ну, тем не менее, вот два язычка, которые находятся с обратной стороны, они целые, они внутри там. Вот. Здесь фиксируется. Ну, а здесь резиночка. Сейчас буду проверять, включать зажигание, как оно все это загудит. Все, вижу, кулер вращается, все вращается. И тишина полнейшая. Отлично. Все, всем спасибо за внимание. Работа проделана не зря. Я доволен.